приветствовать вас на канале нашего магазина Афган Казан-С. Хочу вам рассказать об одном очень полезном приспособлении, которое вам очень сильно пригодится, если вы будете вам надо что-то разжечь. Разжечь, например, костер, мангал, все что угодно. Это газовая горелка. Их очень много видов, но мне понравилось вот это. По работе ее я сам такую использую. Вы ставите вот так ее на баллон, поджигаете, и у вас всегда есть пламя, которым вы можете разжечь любые дрова, сухие, мокрые, влажные, они все равно загорятся. Поджечь уголь — это очень удобно и хорошо. Очень полезная вещь, советую вам на дачу обязательно такую купить. До встречи на канале, обязательно купите себе такую штуку. Не обязательно у меня, можете в любом месте, но это очень полезная вещь. До встречи на канале, подписывайтесь. У нас на канале вы найдете много чего интересного и полезного. До свидания.